Как это работает? Храповики бывают разной формы и размеров. Можно подобрать такой ключ для любой работы. Они же с муфтами увеличивают скорость и силу при закручивании и откручивании болтов. Можно выполнить работу быстро и без особых усилий, воспользовавшись только одним щелчком храпового механизма. Универсалом очень просто пользоваться. Усилие на болт или шайбу происходит только в одном направлении. Свободное движение в другом направлении достигается с помощью целой системы шестеренок и ограничителей. Вначале стальные прутья проходят через машину, которая отрезает заготовки нужной длины. Эти заготовки понадобятся при изготовлении храповиков. Автоматика пропускает их через печь, температура в которой около 1000 градусов по Цельсию. Кузнечный пресс придает заготовке форму храповика. Первый шаг – это наметить форму будущего изделия. Второй – окончательно придать ему нужную форму. И третий – удалить весь лишний металл. После пресса храповики собираются в резервуаре, где они охлаждаются. Далее машина вертикальной резки подготавливает рабочие области храповика для дальнейшей сборки. Рабочий помещает инструмент под гидравлический пресс, на котором выдавливается логотип и название фирмы-производителя. На токарном станке избавляются от лишнего металла на рукоятке и подготавливают конец для пластмассовой ручки. Затем рабочие исправляют все дефекты на шлифовальном камне. И создают на рукоятке специальные выступы, на которых будет крепиться ручка. Сейчас они отправят храповики на трехступенчатую температурную закалку. Это позволит улучшить свойства металла. Керамика и химический раствор подготавливают инструмент к хромированию и никелировке. Специальная машина сначала очищает поверхность храповика, а потом наносит на него хром и никель. Двойной слой разных металлов увеличивает срок службы и придает инструменту товарный вид. А рабочие смазывают внутреннюю часть храповика, вставляют блокировку и различные детали. Рабочий устанавливает металлический шарик в основании шестерни и прессом вдавливает его на свое место. После этого они устанавливают все внутренние компоненты, определяющие направление вращения храповика. Такие механизмы либо разрешают, либо запрещают вращение. Итак, переключив нужное положение ограничитель, вы можете либо вкрутить, либо выкрутить болт. Теперь осталось поставить резиновые прокладки и закрыть весь внутренний механизм инструмента. А также нужно убедиться, что механизм работает исправно. Наконец, этот аппарат закрепляет пластмассовые ручки в нужном месте. Такие инструменты создаются в 10 этапов. Теперь храповикам нужно пройти окончательные тесты на надежность и соответствие высоким стандартам качества. Такой инструмент всегда востребован среди любителей и профессиональных механиков.